Не, не нужно волноваться, да? <laughs> Обычно, когда человек берет микрофон в руки, какое-то волнение приходит. Замечали? Да. У уже немножко натренировано периодически беру микрофон в руки, поэтому не буду волноваться. Слава Богу, радостно быть на этом месте. И вот сегодня скажу пару слов, свидетельства о своей жизни, как Бог вмешался в мою жизнь. Я честно вам хочу сказать, что я не искала Бога. Вот прям, знаете, если говорят, люди молятся, просят, чтобы Бог помог, я не помню. Я помню там момент отчаяния, может быть, я о нем скажу, вот, но, наверное, не о Боге я думала. У меня были мысли покончить жизнь самоубийством, но я не молилась, я не помню, чтобы я молилась, и поэтому я расскажу, что Бог меня нашел. Я очень благодарна за это. И знаете, когда мне нужно говорить о, о свидетельствах, да, нужно сказать, как было и как стало. Вот, то мне э, сложно говорить об этом, потому что ну, не то, чтобы об этом говорить, а о той, э, о той мне, которая была раньше мне сложно говорить, потому что Бог настолько изменил и преобразил мой ум, что мне кажется, что это уже было не я, что вот я буду говорить не о себе, представляете? И я это уже поняла достаточно какое-то время назад, что я не тот человек, все, и поэтому мне приходится говорить, как будто бы о ком-то другом. Но это было, и вот э, мне пришло на ум в Римлянах пишется, что не сообразуйтесь веком всем, но преобразуйтесь с обновлением ума вашего, чтобы вам познавать, что есть воля Божья, благая, угодная, совершенная. И вот уже какое время, 8 лет, я не сообразуюсь с миром. Я не сообразуюсь с миром. Я иду за истиной, я познаю истину. Истина меня делает свободной. И поэтому такое ощущение, что уже как будто бы не обо мне, как будто бы не обо мне. И, э, знаете, я когда встречаю своих знакомых, нормальных знакомых, которые меня знали, вот это вот, там семьи, семьянины, и я спрашиваю у них вот уже по прошествии времени, говорю, ну как я вам? Изменилась? Они говорят, да нет, такая же, как и была. Ну там может внешне, такая же, как и была. У меня такое, знаете, как протесты, несогласие возмущение, ну как это не изменилось? Конечно, я изменилась. Конечно, я изменилась. Потому что э, ну, люди могут не знать, что внутри нас, сколько тьмы, сколько тьмы. И я жила долгих 15 лет в этой тьме. Представляете, для родителей я была, вот меня так видели. На работе меня вот так видели, друзья меня вот так видели, вот как нужно было, вот так меня и видели. А внутри то я знала, как мне больно, как мне плохо, как мне одиноко, как мне пусто. И эта пустота натерзала меня, она не давала мне жизни. И я хотела бежать от нее. И я бросалась, и я бросалась на тех, кто меня хотел, казалось мне ко мне поступал несправедливо. Моей целью было просто уничтожить своего противника. И ну, у меня были на это ресурсы. Мне казалось, что у меня нет равных в этом, понимаете, что я могла словом обидеть. И я гордилась этим. И я гордилась этим. Представляете? И я бежала от этого состояния, я бежала в злоупотребление, злоупотребление, употребление зла. С 15 лет, с 13 лет до 30 с лишним лет я употребляла зло, которое рушило меня, которое рушило мою семью, которое рушило все вокруг меня. И какое-то время мне удавалось это контролировать. Это было частью меня, образом моей жизни. Я не знала другого. В моем доме не было Библии. Моя семья неверующая. Мы знали только о религиозных обрядах, посещении там, церкви, на Пасху, все, Христос воскрес, Рождество, на этом все. Поэтому ну, мне не было на что опереться, мне не было на что опереться, и я уходила все еще больше и больше в проблему зла употребления, зла употребления. Я помню этот момент, когда я шла по улице. И уже не было у меня денег, потому что когда-то, ну еще то не все сразу стало плохо, да, мне вообще обычные люди мне казались неинтересными, скучными, серыми, жизнь их не была для меня непонятна. Вот мне казалось, что у меня все очень красочно и ярко. Но пришел тот момент, когда я осталась одна, совершенно одна, совсем одна. И я помню, когда я шла в три часа ночи, это такая безумная была улица, не было уже ни денег, и позвонить некому, потому что со мной уже и общаться никто не хотел. Я так поднимала курки, собирала их и думала, вот тогда я почувствовала. Вот тогда я почувствовала свою просто, как я пала, этот проигрыш, как я пала, как все начиналось красиво, как все начиналось хорошо, как вроде бы мне удавалось все это контролировать. Но это зло, оно просто меня, оно меня обрушило, оно меня обрушило. И тогда я обратилась за помощью, и мои родные поддержали меня, отвезли меня. Там я приехала там, до Милосердия, но это был немножко другой формат, центр, где я лечилась, где я восстанавливалась, и где были люди, которые служили мне, которые служили мне. И почему мне очень нравится наша церковь? Потому что мы... Мы служители, мы служим. Представляете, вот какое благословение на нас, какое благословение. Я вот что я закреплю, что мы благословение. У меня было буквально вчера, позавчера такое сильное свидетельство, когда мама одной девочки, которая была в проблеме, вот такая же мама, как моя мама, возможно, да, которая видела, как ее ребенок погибает, просто нуждается. И она говорит, но нет у меня уже больше денег на нее. 25 тысяч это стоит в месяц, чтобы просто что-то с ней сделали. Представьте. И я приезжаю, и она меня видит, и мы как бы договариваемся о том, что мы можем забрать этого ребенка, что мы можем забрать эту девочку, что это ничего не будет ей стоить. Она говорит, вы представляете, мне уже завтра то есть мы сегодня с ней встречаемся, случайно абсолютно я приехала, мы встретились, говорит, а мне уже завтра нужно куда-то ее деть, потому что она там лежит в клинике какой-то, в общем. И я, говорит, я не могу забрать ее домой. Я говорю, так давайте к нам, мы можем помочь вам. И, и кто мы? Ну просто, ну вот мы, это мы, это мы, представляете? Это мы. И как важно, что мы есть, что мы есть, да, брат? мы есть, что можно приехать и прийти и тебе послужим и тебе послужим и мы послужим этой девочке, и мы послужим этой девочке, потому что тогда, когда мне это было нужно, которая мне казалось, я вот такая, какая, все могу и все, но пришел момент моего падения, моего падения и мне послужили в то время. И поэтому э, я так Богу благодарна за то, что моя жизнь сложилась именно таким образом, что я в этой сфере, что я в этой церкви, что я в этом служении, потому что я даром получила, я сегодня могу даром отдавать, я могу отдавать этой девочке, этой девочке, этому брату и всем, всем, кто придет, я просто пойму, потому что, ну, я я понимаю, когда ну, я была и там на той стороне жизни. И, и я сейчас живу во свете, в прекрасном вообще времени. Я так благодарю Бога за то, что Он так сильно изменил мою жизнь. И много чего ушло, и много чего еще будет уходить с моей жизни. Бог преображает, Он преображает наш ум, наши сердца. И поэтому ну, моя жизнь разделена на до и после. И это после я, я очень Богу за него благодарна. Поэтому... Хочу воздать ему славу и хвалу. Аллилуйя.